Сьогодні у вас має бути реальна відповідальність, а ви її боїтеся. Те, що сьогодні рейтинги всіх. Десять секунд завершуйте. Сьогодні ви боїтеся і опозиції, і власного народу. А, будь ласка, народний депутат Гарбунов Олександр Володимирович, Народний фронт. Антон Гіращен. Так, так, Гіращенка. Прошу передати слово Антону Гіращенка. Антон Геращенко. Шановный Голова, уважаемый украинский народ, у нас большая дружная фракция, видите, так обступили трибуну, что аж тяжело самому пройти, чтобы выступить. Вы знаете, в 1936 году на Мадрид наступало четырьмя колоннами фашистские войска генерала Франка. Но генерал Франка сказал в интервью одному журналисту, я возьму Мадрид не четырьмя колоннами, я возьму ее пятью, потому что пятая колонна находится там внутри. Ко мне подходят журналисты и спрашивают меня, будет ли наступление Путина в апреле или мае. Я им говорю, нет, его не будет. Оно не нужно. Путин понял, что украинский народ силой взять нельзя. Тогда он решил взять его хитростью и взять его разбратом. Уровень дискуссии, который поднят партия «Свобода», блоком Юлии Тимошенко, Юлии Владимировны лично, отдельными фриками из блока Порошенко по имени Каплин, хуже, чем уровни одесского привоза. Никто из тех, кто обвиняет премьер-министра и правительство, не читали даже эти отчеты финансовой инспекции. А в них указано, указано что даже нет фамилии, имени и должности премьер-министра. Когда заявляют про цифры 7,5 миллиардов, потупив глазки на ток-шоу, известные политики и члены коалиции, они забывают сказать, что более 6 миллиардов – это цифры, которые проверены за времена правительства Юлии Тимошенко 2007 года и времена правительства Азарова. Я всех прошу и призываю, объединитесь, пожалуйста, блок Юлии Тимошенко и «Свобода» с оппозиционным правительством. Тимошенко – это не в первый раз. В 2009 году уже чуть было не объединились с Януковичем, не создали коалицию. И вместе из оппозиционного правительства критикуйте то правительство, которое пытается вывести страну из кризиса.